Самобытное и загадочное государство Монголия. Сегодня страна кочевников открыта туристам со всего мира. Одним из самых уникальных мест Монголии считается Увс-Аймак. На севере он граничит с республикой Тыва и окружена высокими хребтами. Сам Аймак был образован в 1931 году под названием Дербет по наиболее многочисленной народности – дербеты. Но через 2 года, в 1933 году, был переименован Увс-Аймак. Административный центр Аймака является город Улангом с населением 35 тысяч человек. Считается, что он был основан в 1686 году. В городе есть несколько образовательных и культурных учреждений. Политколледж города Улангом имеет давние дружеские отношения с Хакасским политехническим колледжем. Знакомство с Аймаком лучше начинать с местного музея, где экскурсию могут провести на русском языке. Первый зал посвящен государственному и партийному деятелю Монгольской Народной Республики Имжагин Цэдэнбалу. В других залах богато представлен местный ландшафт и фауна. Особое место отведено истории Аймака. В составе этого Аймака выходит 19 смонов, и можно сказать, это орионов так. И 92 багов так, бригады так. Население Аймака это около 80 тысяч, 85 тысяч человек. А в центре Аймака это живут население это около 35 тысяч человек. Я сказала, это основная наша Аймак, это 1925 году, а в этом году в июле будет это 100 лет юбилей Увс-Аймака Улангом. Вы добро пожалуйте наши аймачные праздники. Это очень самый лучший большой праздник. Одно из приоритетных направлений работы администрации Увс-Аймака – это развитие туристической отрасли. Горы, соленые озера, степи и местный колорит должны привлечь иностранцев. Особое внимание уделяют российским туристам, ведь Монголия была и остается верным партнером России. Тем более они знают, чем удивить россиян. Наш Увс-Аймак очень большое внимание уделяет на развитие туризма. Мы считаем, что для развития туризма самым главным считается мероприятие. То есть мы это очень организуем, это несколько важные мероприятия будем организовать. Это одна из самых больших мероприятий считается это верблюжные скачки. Вот это каждое ноября проходится в районе Сумони, Завхан. Там можно кататься на верблюдах, там можно посмотреть о использовании, о культуре использования верблюда, и там можно еще фотографировать, можно участвовать в верблюдные парады. Наша Увс-Аймака есть много разных озер. Озер Киркас, Урек, Ачетнур, многие другие. У нас большинство озер, соленые озер, там можно рыбачить. Много разных рыб есть. Одна из самых больших, это считается алтайский осман. Русские приезжают за рыбалку. Скачки являются визитной карточкой Монголии. Абсолютно на всех праздниках проходят конные и верблюжьи скачки. Нам удалось побывать на таких соревнованиях. К состязанию допускаются лошади с 2 лет. Самые молодые начинают свой забег с 10 километров. 8-летние же уже бегут 30 километров. Призы достаются только первой пятерке. В Монголии нам удалось найти туристов из Хакасии и узнать их мнение. Я в Монголии первый раз. Приехали мы с группой из Абакана с Ниной Федоровной, нас 6 человек.
Получается, у нас такая насыщенная программа. Нам удалось прям в первый же практически, на второй практически день нам удалось побывать на скачках. Скачки такие, вы не представляете. Там даже дети были. И мальчик прям вот такое первое место завоевал. Он от них оторвался. Но впечатление, вы знаете, прям неотразимое. Но затем мы поехали на озеро. Озеро мне тоже понравилось. Я не буду говорить, потому что я не выговорю, но оно километражом, нам сказали, 85 километров. И оно прям такое светлое, и когда его пробуешь, оно вот как будто сода, не гашена уксусом. Такая вот. Ну, ветер, конечно, был. Потом мы еще поднялись на источник. Там набрали воды. Прям, ну, подъем такой крутой. Ну, не сильно крутой, как бы скажем, это под силу. Затем мы проехали опять мимо скачек. Ну, скачки прям были, вы знаете, далекое расстояние. И они прям вот по пустыне, прям вот ехали по этим пескам. Прям, я так понимаю, что призы были там достойных людей. Но Монголия мне еще понравилась тем, что вот она вся в горах. Такое ощущение, что, знаете, просто огорожена такими горами, на горах снег. Ну и вообще сама по себе природа тоже такая интересная. Нам встречались всякие разные животные. Мы даже видели верблюда, овцы были. Ну, короче, у них тут получается животноводчество. Уфс-Аймак, как и наша Хакасия, богата озерами. На территории Уфс-Аймака находится 2 из 3 крупнейших озер Монголии. Расположенные на самой границе с Россией Упсунур, давшие имя самому Аймаку, и лежащие южнее Хиаргас-Нур. 40% территории Аймака занимает пески и полупустыни котловины больших озер. Уфс-Аймак заключила с Республикой Тыва соглашение о туристическом сотрудничестве. Сейчас в планах наладить отношения с другими регионами Южной Сибири. Еще одна точка соприкосновения – это образование. В этом году делегация Политехнического колледжа города Улангом приезжала в Хакасский политехнический колледж для обмена опыта, где было подписано новое соглашение о сотрудничестве между учебными учреждениями. Наши образовательные стандарты очень высоко были оценены в Монголии, так же, как и наши информационные телекоммуникационные технологии. Мы им показали наши мастерские, а у нас их 7 официальных мастерских, которые внесены в федеральный реестр мастерских. Ну, я скажу не без гордости, что наши коллеги из Монголии были удивлены и даже знаю, что сейчас готовится работа по стажировке педагогов вот этого политехнического колледжа Улангома на нашей базе. Мы ведем работу с институтом, с Хакасским институтом Хакнияли по подготовке визита в рамках стажировки педагогов монгольских на нашей базе. Значит, 3 направления. Начну с меньшего. Экономика и бухгалтерский учет. 2 мастерских по направлению IT-технологий. Это мастерская веб-технологии и программные решения для бизнеса. И самое крупное такое направление – это направление такое техническое, автомобильное. Это мастерская по ремонту и обслуживанию легковых автомобилей, мастерская по обслуживанию грузовой техники, мастерская кузовного ремонта и окраски автомобилей, 4-е. Вот на базе этих 4 мастерских у нас создан учебно-производственный комплекс, основной целью которого является прохождение практики студентов на базе нашего колледжа. IT-куб – это, так сказать, направление дополнительного образования. Там на нашей базе создан Центр цифрового образования IT-куб. Там 6 направлений, я их сейчас, может быть, даже по памяти не смогу, но программирование на языке Java, программирование на языке Python, это робототехника, это виртуальная реальность. Монголия была и остается добрым соседом, и наши государства всегда имели общие цели, направленные на взаимоуважение и взаимосотрудничество как в культурном, так и в материальном плане.